Шумова Сергеевна, заместитель председателя райбута администрации, в настоящее время исполняет обязанности председателя ввиду его нахождения в отпуске. Сегодня мы собрали оперативное совещание по вопросу экологической проблемы, которая возникла у нас в районе. В течение последнего года предприятие Бахмутский аграрный союз не имело возможности выполнять профилактические ремонтные работы своих очистных и мелиоративных сооружений на территории Новолуганского и Кодомского сельского совета. Это связано с тем, что они не имеют возможности доступа к данным сооружениям, поскольку само предприятие, поля и вот эти сооружения находятся, по сути, на линии соприкосновения сторон. В настоящее время часть очистных этих сооружений была повреждена вследствие взрыва мины. К тому предприятие Бахмутский аграрный союз неоднократно подавало заявку на проведение работ по восстановлению очистных миллиоративных сооружений в совместный центр по контролю и координации вопросов прекращения огня и стабилизации линии разграничения сторон. Значит, по нашей информации, украинская сторона согласовала эти ремонтные работы и мы на сегодняшний день пока не имеем согласования этих ремонтных работ российской стороны. Между тем время идет, ситуация продолжает быть аварийной, там осуществляются стоки, производятся загрязненные строки, попадают в речку Гуденко. Естественно, это беспокоит и местную власть, и местных жителей, и, собственно, предприятия, у которого возникла эта ситуация. Боль. Когда попадает какая-то именно перекрывается пути ростоков, и оно вымывает бесконтрольно семенного русло, которое не запланировано, и входит по рельефу в эту реху подымка. Выявлено аммиак по азоту в концентрации 38,3 миллиграмма на дециметр кубический при гранично допустимых концентрации санпин номер не говорю номер санпин 2 миллиграмма то есть превышение вода питьевая имеет понятие такое как ГОСТ и вот согласно ГОСТа сейчас проводятся исследования именно воды питьевой из колодцев а в речках эта вода не питьевая она не гостируется российской все питания, все питания Заключається в тому, що російська сторона блокується цей захід. Це, це не перший раз, за досвідом більшість заявок, 5% такі реалізовуються. Да, Погоджується, да, на жаль. Тобто заявок багато, ми гарантуємо, та сторона по той чи іншій причині вона це не дає гарантії. Тобто, може на словах, вони кажуть, ну, їдьте, а що можна? ми ремонтуєте. Тобто гарантії не дає. Це не перший раз. Ви знаєте ситуацію з пиновільним заводом, була така подібна ситуація, що росіяни там щось мутили. І ви знаєте, що фільтрувальна станція, яка біля Авдеїки, вона теж використовується росіянами для того, щоб встановити біля неї вогнити засоби і отримати наші позиції, що ми не можемо дати відповідь, щоб не зруйнувати цей. в одночасье важный военно-беспечный объект но ага. стоки могут идти в противоположную да, сторону часть, э, об этом же тоже надо говорить что та, та территория Украины хоть она и не под контролем но тем не менее она тоже может пострадать поэтому да, это мы... должны понимать все участники конечно часть не под контролем территории тоже упадает под по загрязнение этими водами 7 июля были обстрелы горело поле на очистных сооружениях это со слов колоды Александра Ивановича. И по всей вероятности, наверное, задела нарядом, что вот это вот бежит у нас. Ну тут она вот очистка. Ну, откуда мы знаем? Мы глянули, что вода вон стоит, и вода пришла. Мы думали, может, у тебя-то у нас тут на речке пасутся. А глянула, вода ж черная. А тогда стала вонять им. Ну, а говорят, это с комплекса туда вот. Цена комплекса. У нас тут цена комплекса, там есть. Тут у нас уже коровный посуд. У нас тут что-то нет, не пасут. А там вот, где там пасут коровы, там пили по траве коровы. вода тут. Она воняла тут с винарником не, не уже давно, дня 4 назад. А сейчас, не знаю, прекратилась, Запаха такого нема вроде, а вода то черная все равно. Вот там он из трубы выпадает на той стороне. Там страшная как. Я думал, сначала она как солярка. Знаю российскую сторону, их характер действий. Они используют любую ситуацию для того, чтобы нанести вред нам. Так скажем, и вот эта катастрофа экологическая, которая может быть спровоцирована, она также может служить как инструментом давления на нашу сторону, чтобы мы шли на какие-то уступки в вопросах борьбы с ними. То есть давление на нашу сторону.